Доброе утро, земля! Медведи меня не съели, это уже хорошо. Ночь была люто холодная. Вообще самая холодная ночь. Но, в принципе, спалось нормально. Сегодня я заварила себе, наверное, по-моему, за все дни похода первый раз двойную порцию каши. Так, морковно-тыквенный киселек заварила. Последний у меня, больше киселя нет. И буду печеньки со сгущенкой еще. Выхожу вот по карлику от березки, все как обычно. И там под ногами, как всегда, камни и ямы. Держу путь, чтобы вниз не сваливаться. Вот так вот. А там видно будет. Вот тут вода, или как-то перейти. Вот. Так и под ноги смотреть, а не болтать. Господи. О, рядом прям ручей, елы. Ну как рядом, уже я так нормально отошла, но все равно вода вот вышла на курумник. Знаете, как по мне, по курумнику попроще идти, чем по вот жести, когда вот эта вот зеленка с камнями и с дырами, и с водой. Все-таки тут хотя бы видишь, куда ступать, куда идти, можно заранее просмотреть вперед. Очень жесткая пересеченка. Прям очень жестко идти. Зашла в лес. Под ногами вода, камни. Ну все как обычно, все нормально. Лес и лес. Только главное, надо смотреть и ноги не переломать. Только включилось уже все. Под ноги надо только так смотреть, не как в камеру. Не посмотришь. Короче, я так рада, что я в лес зашла. После гор в лесу как-то хорошо. Хоть и ноги можно переломать. Но все-таки в горах ноги можно переломать с большей вероятностью. Здесь как-то, я чувствую, к реке буду подходить, там будет опять катавасия. А до реки осталось, я не знаю, метров 500. Ну, метров 500 вы знаете, да, как по пересеченке идутся. Вообще поход, конечно, очень классный, экстремальный, жесткий, категорийный и очень дикий, как раз по мне. Мы уже должны скоро к реке выйти. Тут лес был почище временно. И сейчас опять начались вот эти провалы, вот дыры, ямы, жестые камни. К реке буду медленно подходить. Да-да, кедровка, подтверждаешь мне, ты права. Конечно. Кстати, стою, говорю, и Мишаня на Г. Травы наелся. Река не слишком широкая. Я думаю, попробую по камням пройти.
все-таки провалилась я ногой в воду, выходя из реки. Вроде нащупывала, чтобы в яму не провалиться, и все равно провалилась. Вот вроде бы трава такая, да, вот черемица, кстати, по пояс мне. И кажется ровное поле, а нет, там под травой такие дыры могут быть, провалы, камни. И вот идешь вот так вот медленно, потому что страшно. Чаще всего травму вот так и получаешь. Видите, у меня трава по пояс. А где-то черемица и выше даже. Кстати, смотрите, видите, трава. Шел. Это зверю какой-то шел. Вот они, иргаки. Вот они. Где-то там. Я иду по следам реально какого-то зверя. Вот он шел точно так же, как я иду. Трава мятая. Вот это корневище. Еще один огромнейший кедр. С такими переплетенными корнями. А что меня там впереди ждет? Ага, бурелом ждет. Спасибочки. Немного поднялась от реки в лес. Ой, ё-моё. Чтоб не так мокро было, не так каменисто. Вот так вот. Ой, бля. Здесь совсем жесткая пересеченка. Там снимать, конечно, невозможно. И я не снимаю. И даже штатив убираю вообще нафиг, чтобы не переломать ни штатив, ни себя. Вот. А где становится чуток полегче, не сказать, что тут прям очень легко. Но намного легче. Вот сейчас я вышла, кстати, в какое-то более-менее ровное место. Надолго ли? Ну, уже можно снимать. Жесткие вы горы, конечно. Труднодоступные. Но доступные, как оказалось. Мне вот интересно, как животные... Ой, что спина устала. Не ломают свои лапы, копыта в такой жесткой пересеченке. Вот сейчас вот тут как хорошо идти стало, не знаю, надолго ли, пока вообще комфортно. И вот под травой ведь, под камнями, под шествием, под кустами ничего не видно, они иногда так несутся. Блин, как они так приспособлены вообще к такой жизни вообще. Вот видите, природа все продумала у зверей, у птиц, насекомых. Мне кажется, какие-то недодумки у людей. Только люди еле ходят по таким местам, если вообще ходят единицы. Еще и зимой им одежда нужна, обувь, летом им жарко, зимой им холодно. Вообще, я говорю, человек вообще не приспособлен жить на земле. Такое ощущение, что нас сюда заслали откуда-то. Ну, потому что здесь, наверное, никогда не было людей, они не существовали, они не приспособлены к жизни на земле. А вот, вот это уже лосина. Огромный. А это косули. Короче, иду пока по ней. Наверное, вот, ой, это они там траву и мяли. Я, походу, по тропе звериной иду. Прикольно. Долго она, интересно, будет, эта тропочка. Она такая грязная, ну, как болотистая. Ну ничего, зато тропа какая-никакая. Иду и радуюсь. Все-таки какой кайф после стольких дней жесткой пересеченки идти хоть по какой-то звериной тропочке, пусть такой маленькой, узенькой, болотистой. Но все же. Недолго мое счастье длилось. Тропу я потеряла.
В горах меня насики не жрали, а тут в лес зашла, все опять началось. Ну, кстати, не так много пока. Они еще не чухнули, что Алина в лесу. Классный корень. Какая-то изба была, видать, когда-то. Давным-давно. Я, наверное, здесь перекушу. Время 2 час. Что-то я уже проголодалась. Тут солнечно, хорошо. Есть здесь сесть. Тут и можно и перекус устроить. Лампа старая когда-то была. Тут, кстати, крыша, вот эта крыша, она, получается, упала. И, ну, тут не так глубоко получается. А на самом деле было глубже, потому что печка, она вся засыпана, только труба торчит. То есть изба такая маленькая была, но довольно высокая. Наверное, чуть выше меня внутри было. Прикольная штука. Нифига раритет. Я очки нашла. Знаете, вот такие вот старые-то очки. Как раньше носили. Когда еще очкариками обзывали. И чехол такой железный, допотопный. Сверху кожа была. Вот это раритет. А внутри какашки-пищухи. Целые очки. Чуметь. Вот это да. Вот это находка. Вот видите, печка. То есть она там есть, эта труба торчит, эта печка стоит. Но ее засыпало все. Чуметь. Вот такие очечки. Прикольно. Целые очки найти в разрушенной избе. Это ж надо. Очки и целые. А раньше ведь стекла были, они бьются. Короче, пускай здесь лежат раритетные.
Тут иван-чай растет. Блин, такое место живописное, так классно. И где-то там река, но до реки, блин, по такой жести. Это кажется, что поля. Идти не очень, конечно. Ну, может, тут не так когда-то было. Уж непонятно, в каких годах изба-то была построена. Оба, а здесь дверь. А здесь еще что-то было. Какая-то пристройка, что ли, или что это? Ага, тоже рухнуло. Тоже еще какое-то было здание, может, баня. Дверь даже есть. А тут, смотрите, лёжка была животных. Прям видно, вот, трава помята вся. Очуметь. Так и на медведя можно наткнуться. Аж непонятно, где ему приспичит залечь. Вот крыша, видите, упала. Ну-ка, печку видно. А вот и печка. Я говорю, она закопана. То есть вот это все, это, видать, пищухи натаскали с годами. Тут еще глубже она была. Потому что печка закопана. Вот видно, что печка закопана. Видишь, не откроешь. Чуметь. Да и порог прям на земле. То есть, да, она, видать, еще была ниже, выкопана немного. Типа полуземлянки, что ли. Классная штука. Может, для чего-то этот бак сюда притащили? Со свечкой даже. Даже для крыши приносили, и так кругло у них стоит уже. Здесь. О, кстати, медведь. Это медведь царапал. Когти вот, и шерсть. Вот видите, видно прям когти или клыки. И шерсть коричневая. Явно медвежья. Медведю приглянулся он. Значит, возможно, Лёшку здесь Мишаня устраивал все-таки. Они любят у избы вот так вот валяться. Может, это его типа место. Валить надо отсюда, валить. Обалдеть. Я нашла еще одну избу. Тоже брошенная, но она еще не развалена. Обалдеть. Она повыше стоит и чуть-чуть подальше той. Тут изба на избе избой погоняли, получается. Блин, жалко избы. Чего же они тут пропадают-то? Ух ты. 2 лежака, печь, фляга. Блин, а я поднялась, рюкзак внизу оставила. Посмотреть. Не взяла ни штатив, ничего. Подкова даже висит. Труба. Все как надо. Лопата пропадает. Ой, как же жалко. Даже новую как будто принесли, да? Типа печки. И так и не использовали. Крыша провалилась. Если наставка, конечно, свои дела делает. Ой, блин, как тут классно-то было. Представляю, тут остаться с ночевкой. Ёлы-палы. Видите, вон сено. Это все пищуха натаскала. Очуметь. Вот такая вот изба. А я штатив и рюкзак внизу оставил. Надеюсь, медведь там сейчас и не раздерет мой рюкзак.
Блин, это, кстати, добротнее. Ее даже реально восстановить, если бы кто-то взялся бы. Потому что вот эти сами бревна, они сухие, они вообще хорошие. Тут крышу только восстановить, и будет изба жить. Было бы круто. Так идешь, да, такой жопный маршрут, и наконец до избы дошел, можно отдохнуть. Смотрите, она смотрится, как изба Бабы-Яги такая. Дремучая или лешего какого-нибудь. Мне реально жалко избы. Вот эту реально можно восстановить. У нее нормальные стены. Та-то совсем рухнула. Хотя, может уже и... Да нет, нормальные. Блин, нормальные. Крышу бы восстановить, и все. Даже печка есть. Ладно, пошла я, то пока я тут по избам шарюсь, Мишаня раздербанит там мой рюкзак. Не, вот это вообще классная изба. 2 лежака, столик, окошечко. Вообще прикольно. Очень мне нравится. И место такое классное. Даже еще лучше, чем то. Внизу слишком болотисто. Пришлось снова в лес подниматься. А тут как бы такие прям заросли густые. Сложно продираться. Ходила камеру забрать. Штатив. И вот. Иду обратно. 3 раза, получается, реку перехожу. Но на самом деле она вода ледяная, но ногам так хорошо. Правда, больно об камни. Шлепки поленилась доставать. Это на рюкзак расстегивать, доставать. Решила босиком пройти. Кстати, эта река называется Большой Тайгиш. Это я вот до нее дошла. А там, которая ранее я шла, она без названия. Она впадает в Большой Тайгиш. И вот сейчас от Большого Тайгиша я через лес ломлю. И там уже выхожу в места, где люди бывают. Но уже теперь, чем ближе я к ягакам, к нормальным подхожу, тем уже там есть вероятность встретиться с туристами. Уже более будут знакомые места. Но это уже завтра. Сегодня до Крестов дойду, а завтра от них уже пойду. Все, уже пойду в те места, которые я уже хорошо знаю, в которые много раз была. И какие-то из них уже снимала для вас не раз. Снова море курумника у меня на пути. Типа где-то тропа там должна быть. Ну, что-то я сомневаюсь, что она, конечно, тут есть. Но на карте указано. Посмотрим. Привычные всем яргаки где-то вон там. Вообще в этом походе еще за оставшиеся вот дни. Я еще не знаю даже сколько дней у меня будет. Вот. И у меня еще будет 2 категорийных перевала, по-моему. Мне еще 3,5 километра идти. Правда, я иду по тропе, вообще ничего не снимая. И по тропе иду довольно быстро.
То есть я по Куруму там пропрыгала, там еще кое-где терялась тропа. А сейчас через лес иду. Довольно такая видная тропка. Узкая, но ее видно хорошо. В общем, снова скачу по Куруму. Иду оттуда и туда. Тропа вниз. Резкая-резкая, каменистая, корнистая. Я сначала ушла не туда, вот туда ушла. А там обрыв такой, я думаю, неужели там лезть? Бегала, искала. Нашла в итоге тропу. На той стороне вон какие завалы. Там вообще, мне кажется, непроходимо. Если вы думаете, что тропы в Виргаках похожи на тропы, то вы сильно ошибаетесь. Вот до этого какую тропинку я нормально показывала, это обычно ненадолго. Потом все равно Курум, Мурум и вся эта ерунда. Корни и все такое. Кусты. Вот так вот это выглядит. Перешагивала огромное бревно, а дальше все, силы меня покинули, я осталась на нем сидеть. Что-то я подизмоталась, вообще капец. А я что-то решила, что у меня сегодня маленький переход, а он нифига не маленький. Для такой пересеченки 12 километров это жестко. Мне еще 2 километра идти. И тут тропа без конца тоже терялась. Курумников много, но я показывала местами, я так в основном не снимаю. В общем, тоже жестянка такая, хоть и тропа. Место очень сказочное. Это я вот сейчас оттуда прошла сюда. То есть оно с двух сторон очень интересное, красивое. Такое стоит заснять, стоит на него обратить внимание. И речка тут протекает. И даже вот эти красные листья бадана так дополняют картину. Вот эти упавшие деревья, сломанное вот это острое дерево, камень. Все так здорово сложилось. Прям картина. В общем, шла я по низу. И там жестко потеряла тропу. Она просто пропадает и непонятно куда идти. А там резко надо уходить влево, наверх. И она тут постоянно теряется. А там, короче, камни огромные. Там бурлящая река. Там не пройдешь. Я растерялась. Давай бегать искать. Еле-еле нашла, где наверх подниматься. И вот ее тут и не видно, эту тропу. Можно только так потерять. Я все никак не могу до места дойти. Зато тут эффектно упало вот это огромное дерево. Я сижу, отдыхаю на нем. Наконец-то! Скину этот рюкзак. 7 часов вечера, представляете? И я не думала, что я так поздно приду. Ой. Капец, как холодно. Смотрите, какие у меня ноги. Все просто вообще в синяках. В ссадинах каких-то.
Вообще. Когда успеваешь это все делать, я не знаю. Ой. Не, все, на что меня хватило, это только полоснуться хотя бы. Сразу телу как легче, а. И ногам вообще. Вот такая усталость уже была. От пота, вот от того, что, знаете, сыпется все за шиворот. Когда идешь по жесткой пересеченке, деревья, все ветки задеваешь, и за шиворот сыпется. Вот от этого от всего обмыться. И чтобы просто легче стало. Кстати, вот так вот поставила я палатку. Просто в лесу. Получается, сразу вода тут рядом. Тут костровище есть, но мне уже не до костра. Жестко у меня аж в ухе зазвенело. Вот она реально вот шумовая, она такая громкая. Уже, правда, сильно темно. Блин, у меня до сих пор в ухе шумит. А никак подальше не сделаешь. Держишь в руке. На каком расстоянии, на каком получается, блин. И ухо не можешь заткнуть. Жестко. Шумовые, они прям сильно шумят. Вот. Ну все, всем спокойной ночи, до утра. Доброе утро, земля. Я уже все собрала, спокойно позавтракала, не спеша собиралась, дала себе сегодня выспаться. Вот. Черничка. Черничка. Маленько хоть порвать. Ням-ням-ням-ням-ням. Ты малек. Такая красавица маленькая. Наверное, с мой большой палец на руке. Вообще малюська. Итак, сегодня 10-й день моего похода, и я хочу для своих подписчиков сделать квест. У меня есть вот такой сертификат в магазин Покров на 1000 рублей. Вот, сегодня твой день. И я хочу его спрятать вот в этом дупле. Оно довольно узнаваемо, оно находится по пути к озеру Художников. И те, кто будет в этом году или в следующем году, сертификат бессрочный, его найдут, ну и тому будет счастье. И еще, если подписчики скажут, что они от Белой Вороны, вообще любые подписчики, то им будет еще скидка 10% в магазине Покров. Так. И еще, если вы будете в этом месте и не найдете этот сертификат, сделайте фотографию себя на этом месте, чтобы оно было узнаваемо, и отправьте мне в группу ВК, в личные сообщения, и я вам сделаю скидку 20% в этом же магазине Покров. Такие дела. Вот прячу. И сама спрячусь. Ну все. Я его заламинировала, с ним ничего случиться не должно, если только грызуны не погрызут. Но вообще карточка пластиковая. Надеюсь, все будет хорошо. Еще хочу дополнить именно для Ютуба. Так как у меня фильмы с сильным запозданием выходят, и скорее всего фильм выйдет уже, когда, может, кто-то найдет этот сертификат, или когда уже будет поздно, то в принципе вы ничего не теряете. Сделайте фото, как я уже говорила, и вы получите хотя бы 20% скидку. Я считаю, что это нормальная скидка
Но надо будет мне фото отправить, ну, как доказательство того, что вы там точно были и искали этот сертификат. Направляюсь я вон туда, на перевал Тайгиш. Его из-за дерева не видно. Вот там вот он идет. Это уже 10-й день похода. Я переночевала. Пришлось первый раз в жизни, встала на озере Художников. Ну, знаете, после стольких дней, когда я не видела людей, понаблюдать за людьми очень было интересно. Вечером села так возле палаточки, долго сидела, наверное, часа 1,5 или 2. Просто наблюдала, как люди суетятся, что-то делают, туристы бегают. В общем, первый раз я там стояла. Обычно не стою на Художников, потому что шумно. Ну, не люблю такие людные места. Но вчера пришлось, потому что уже я решила подобраться поближе к Тайгишу, чтобы сегодня было легче переваливать. Вот отсюда хорошо видно перевал Тайгиш. Где-то он там виляет тропа. И вот так вот заходишь наверх. А спуск там, ой-ой-ой. Это категорийный перевал. Но я не знаю, какая категория. На карте у меня не указано. Вокруг красота и тишина. Именно на этот перевал никто не идет от озера Художников. Ну, я имею в виду сейчас. Есть на Тайгише, на подъеме или спуске самые каверзные места. Я уже их прошла, несколько там было. Но вот это самая жесткая стенка, которую с рюкзаком сложно проходить. Без рюкзака нормально. Особенно вот этот вот верх сложно. Вот, не знаю, как я сейчас буду проходить. Дар скалолазания не проходит даром. Я забралась прям с рюкзаком, даже не снимая. Благо, что вот здесь вот сухо. Ну, я еще не совсем поднялась. Тут вот еще надо подняться. Но здесь уже попроще. Какая я молодец. Маленько мандражировала, потому что я здесь один раз чуть не упала, правда, на спуске года 3 назад. Но как-то успела вывернуться. Тоже с рюкзаком спускалась. Но спускаться-то сложнее, чем подниматься. В итоге вот такая горка мной преодолена. Даже не снимая рюкзака. Я молодец. Ура, я наверху! Перевал Тайгиш. Тайгиш 2 вроде бы. Вокруг такая красота. Ура! Алина поднялась. Сейчас бы еще спуститься. Сейчас покажу спуск. Вот такой, кстати, резко континентальный климат в Иргаках. То был лютый прям холод со снегом, с градом. Вот. А сейчас жарина. На солнце, наверное, 35 точно есть, если не под 40. И говорят, еще будет жарче завтра, послезавтра. Ну, вот такой он спуск. Тайгиш. Тут сложность в том, что тут сыпучка, мелкая крошка. И камни очень влажные, скользкие. И вот этот проход, он сложный в том, именно когда с рюкзаком идешь, рюкзак там, возможно, не пройдет. Особенно у меня каремат сейчас прибавился. Вот. Но самое главное, вот эту всю сыпуху спуститься. Там уже чуть попроще будет. А потом по Куруму пропрыгать. И вон там вдалеке озеро Лазурное. Там я встану. Зато я здесь маленько охлаждусь. Здесь всегда сквозняк, прохладно именно на спуске. Потому что узкий проход и скалы загораживают. И тут солнца никогда нет внутри. И тут прохладненько очень спускаться. Даже можно и замерзнуть, пока лезешь. Вот, кстати, без рюкзака здесь, ну, нет сложности спускаться. Удобно все держаться. Почти ступень. Но с рюкзаком вот это место сложное. Особенно вот здесь слезть. В общем, я прошла. Там у меня рюкзак прошел. А здесь я развернулась спиной. И таким образом я нормально слезла. А если бы передом бы слазила, я бы застряла. Я что-то довольно быстро перевалила так. Сама от себя не ожидала. Жара, я думала, медленно буду идти. Да я вроде и не торопилась. Ну вот я уже на озере Лазурное. Лазурное озеро там. Снимать я его не стала. Сразу пошла на свое любимое место, на свою стояночку дальнюю, ближе к лесу, которая
И вот уже давно установилась. Там у меня вода греется, там я кушать собралась. Сегодня первый раз у меня будет полноценный обед. Сегодня заварила себе аж 2 пачки гречки с грибами. Так оголодала, есть хочу. Нормально пообедаю. Время 10 минут второго. Я сегодня вообще буду отдыхать. Дам своему телу отдохнуть. Я сегодня могла вообще в перевал перевалить. С перевал волосы Саяна сразу. После Тайгиша. И сразу на выход пойти. Но у меня бы весь день, во-первых, ушел. Я бы опять устала, измоталась. Я решила, постою здесь, на своем любимом месте, на озере Лазурное. Покупаюсь, постираюсь, поем, еда осталась, нормально пообедаю, поужинаю. В общем, у меня отдых сегодня. А завтра у меня перевал волосы Саяна и уже на выход пойду. Кедровки. Пересвистываются кедровки. Они каких только звуков не издают. Их тут много. Прикольно так. Вот это мать Саян. Голову склонила. Не знаю, почему ее мать Саян называют. Мне лично какого-то пса напоминает грустного. С длинными ушами. Я намылась, накупалась, настиралась. Я такая довольная, такая чистая. Волосы блестят сразу на солнце. Вот. Завтра чистая к людям выйду. Вот такую гору дров я только что натаскала. Сначала напилила, потом натаскала. Когда у меня есть время, я люблю вот так заморочиться и все дровишки распилить и распределить. Где крупные, где помельче, где совсем сухие, где не совсем сухие, которые быстро будут гореть, где ветки. И потом, когда уже вечером костер начинаешь жечь, очень просто выбирать, что подкидывать, и быстрее тогда костром можно управлять. Но это когда время есть, вот как у меня сегодня получилось почти дневка. А теперь время почти 4 часа. Я и наелась, и намылась, и дровами тут возилась. Сейчас пойду снова руки-ноги помою и просто завалюсь, и часа 2 поваляюсь. А потом буду вечеровать круто, с костром. Вот так вот спряталась моя палаточка. Но спряталась громко сказано, конечно. Но это надо прилично пройти до конца озера, чтобы ее увидеть. Вообще мне нравится, что она желтая, такая красивая, яркая. Она так сочетается с красками природы. Специально желтую покупала, яркую. Главное, мне нравится, что в палатке такой огромный вход, хорошо расстегивается. Это за счет этого удобно. И что можно убрать одну шторку, и будет сетка. Когда жарко, будет все продувать. Прям полностью палатку будет продувать, потому что окошко вообще большое. Прикольно все-таки устраивать себе отдых после такого жесткого похода, после вот этих всех жестей. Мне даже не верится, что я лежу тут, отдыхаю в Вергаках. И так вообще классно мне. Лежу, просто наслаждаюсь. Такой кайф получаю. Солнечные ванны. Греюсь на солнышке, выползла из палатки. Просто лежу, балдею. Так хорошо. Тишина, никого нет. Кузнечики стрекочут. Просто реально курорт. Такой кайф. Вот это счастье. И знаете, счастьем надо делиться с другими. Вот я и делюсь. Я счастлива, мне хорошо, и мне хочется делиться. Знаете, есть вот в комментариях люди, да, которые пишут там всякие гадости, то чем-то они недовольны, высказывания какие-то, то им не нравится, что я голышом все снимаю. А если это часть похода, почему я должна это убрать? Это такое наслаждение. Почему я должна скрыть это от людей? Я лично не понимаю. Для меня это нормально, это норма. А для кого-то, видимо, это... Ну, кто как воспитан, кто чем наполнен.
Вот, и я о чем? То, что вот если я счастлива, мне хочется счастьем делиться с людьми. Я вот снимаю свои походы по возможности, как могу. Вот, и делюсь с людьми. А люди в комментариях делятся тем, чем богаты они, чем они наполнены. Вот, и мне жаль таких людей, которые пишут гадости, которые чем-то все время недовольны, потому что они несчастны, вы несчастны, понимаете? Вы этим и делитесь. А может быть, вы хотите кричать на весь мир о том, что вам плохо, поэтому пишите эти комментарии. Мне искренне вас жаль, и мне бы хотелось, чтобы вы наполнились счастьем, так же, как и я. Чтобы вы были от чего-то счастливы. Не именно от того, от чего я счастлива. Все же люди по-разному счастье испытывают, ну, от разных вещей. Вот, и мне бы хотелось вот эти люди, которые несчастны, которые озлоблены, чтобы они стали от чего-то счастливы, чтобы им в жизни стало хорошо, и они начали делиться с другими людьми так же счастьем, как и я. Кедровка распищалась. Я лежу, загораю, а она тут сверху пищит. И где-то там еще пищат. Ходила на озеро ополоснуться и зависла на чернике. Уже несколько горстей съела. В этом году черника спеет раньше. Она еще, конечно, не вся спелая, но уже можно частично есть. Прям горстями. Такая вкуснятина. У меня сегодня просто шикарный ужин, просто праздничный. Так, тунец, лук, остатки, кстати, половинка последняя, сыр. На завтра еще такой же кусочек остался, и все. Ну, это китайские штучки и картошка с овощами толченая. Кстати, вот так вот я подвесила пакет свой с едой. Первый раз, как подобает, на высоте, потому что я смогла вот на этот камень залезть и закинуть веревку как надо. И вот так вот подвесила. Тут у меня костер, котик, все нормально. Все нормально, палаточка меня ждет. Вот там вот солнышко вон садится. Можно сказать, что оно уже село. И это последние лучи солнца. Вот это огонь. Огонь не просто в костре, а тут двойной огонь. Еще солнце. Вот сейчас солнце видно, какое оно красивое. Камера даже передает. Просто обалденный вид. Костер, палатка ярко-желтая и солнышко оранжевое. Доброе утро, земля. Собираю чернику с утра пораньше, еще по росе. Все мокрое в росе. Тут немного брусники даже собрала, но брусника еще совсем не доспевшая. Ну, в принципе, ничего, для витаминчиков пойдет.
Ну вот столько черники я себе насобирала. С такими видами. На завтрак полная кружечка. Кедровка мне шишечку скинула. Спасибо тебе, кедровочка. Дары природы. У меня там еще в рюкзаке 3 шишки, а это 4-я. Мой завтрак. Двойная порция каши с орешками разными и с черникой. Вот так вот это все выглядит на фоне гор. Кстати, я тут туристам оставила дров специально, даже экономила, что поставить, и заморочилась. Вот эту дровину вчера еще отпилила специально, чтобы поставить после себя. Иду на перевал Волосы Саяна. Вот такие глыбы. Тут главное не зарулить в них, иначе будет сложно вылезти. Ой, мне куда-то туда. И потом траверсом вот так. Неприятная стеночка мной преодолена. Да, когда сухо, все проще. Вот там можно по щели идти. Какую-то часть я шла, а потом вот тут огромный камень, и на него сложно залезть. Я вылезла вот сюда, на стенку. И вот здесь поднялась. Следом идет следующий неприятный момент. Вот такая стена. Ее надо залезть. С рюкзаком, не знаю. Попробую сейчас вот здесь. Если не получится, надо как-то рюкзак закидывать. Короче, с рюкзаком некуда ногу ставить, так и не смогла. Еле-еле сюда встала. Он же тяжелый. Кое-как закинула, как меня не откинула хорошо назад. А сама сейчас вот тут залезу. Без рюкзака-то легко залезть. Я уже на другой стороне. Вон там где-то я вышла. Вот так вот прошла. Вот там спустилась и уже сюда поднялась. И вот тут уже метки там. Да, они и раньше были. В таких местах, где уже ходят туристы, есть метки. Вот и все. Сейчас по этим меткам, но еще прилично идти до озера Радужное. А вон он, кит. Красотина такая. Это вот кит. Хотя больше на лодку какую-то похоже. Хочется на орешек так сходить. Давно я там не была. Но уже в другой раз теперь. Теперь главное урулить, дойти до МЧС или до визит-центра и оттуда с кем-нибудь попроситься. Вот это голова Саяна. Я ее много раз показывала. Вот у него волосы, там перевал проходит. Вот нос, подбородок. Он типа лежит, вот руки на груди. А вот это ноги. Тут такое озерцо небольшое. По-моему, оно без названия. Вот озеро Радужное. Осталось к нему спуститься. От него еще несколько километров. И я выйду отсюда. Ну, там немного уже останется. Уже там туристов вон много видно. На Радужном всегда их много. Уже тут можно крики услышать, какие-то вопли, возгласы. Вот висячий камень, орешек. А вот спящий Саян лежачий. Вот тут хорошо видно голова, руки, ноги. Вот эта долина очень красивая, но прям сильно посещаемая. На висячем камне обычно много людей. На Радужном много.
Камеру-то надо забрать. Камеру забрать. Камеру забрать. А! Це камера.